Жил-был добрый и веселый слон. Все его очень любили. Он часто придумывал новые игры, интересные истории. Однажды слон познакомился с белыми облаками. Вместе они долго играли на солнечной полянке. Всем было весело, и когда пришло время расставаться, облака очень огорчились. И тогда наш слон предложил им поселиться у него на спинке. Облака так обрадовались, что стали еще белее и пушистее. Они уютно устроились на слоне, и он стал похож на теплое летнее небо.